Добрый день, компания Клевертрак. К нам в сервис обратился клиент. Причина обращения — стуки в ДВС. КамАЗ 54901. Данный автомобиль притащили к нам на эвакуаторе. В данный момент производится дефектовка. Автомобиль планируется провести ремонт по гарантийным обязательствам ОАО «КамАЗ». На данный момент сняли ГБЦ 6 цилиндра для осмотра распредвала. Значит, на данный момент, если дефекта не будет выявлено, мы будем продолжать разборку для выявления причины. На этом пока все. Продолжение на канале.